Всем привет! Сегодня я покажу все пасхалки стенда чел. Первая пасхалка находится вообще рядом, и это такой челик. Ну, блин, я упал. Еще раз. Сейчас заберусь сперва. Вот сейчас. Вот сейчас нас заберу. Вот. Это первая пасхалка. Вторая пасхалка тоже. Вторая, она находится вот здесь. Третья вот тут. Четвертая гусь, это возле машины, которая находится она вот здесь. И следующая пасхалка это спецназ, конечно же. Всем пока.